Привет, друзья! Сегодня я не один. Сегодня у нас очередная вылазка. Сегодня мы с племянником идем в лесок. Вот. Солнце яркое очень. В очках. Чтобы не было вопросов, почему я в очках. Вот. Чтобы прячу глаза от моих дорогих подписчиков. Вот. Тент, который я недавно приобрел. Насколько он практичный. Еще и пилочку. Вот. Ну и плюс будет небольшая такая готовочка. Тоже заодно, так как мои мой подписчик, или я не, в принципе, один человек, там один в одних из последних видео сказал, что вот такое впечатление, что вы только ходите в лес, лишь бы пожрать. Вот. Друзья, я выхожу с утра, я дома ничего не кушаю вообще. Вот, я с утра только попил чаю и все. И у меня получается как бы такой небольшой завтрак. И этот завтрак происходил, я за то видео говорю. Так, сейчас я гляну. Где-то около часа. Сейчас уже 12. Вот. Так что я думаю, вас это не будет смущать, в том, что действительно мы идем гулять сегодня, и действительно что-то приготовим и покажем вам. Ну вот, друзья, как бы сам тент, чехольчик, это мой чехольчик, отдельно покупался, это не к нему. Тент, по-моему, 2,70 на 4,70. Вот. Тент дешевый, покупался в сети магазинов АТБ, 60 гривен. Вот. Ну, довольно такой. Для первого, честно, это мой первый тент, который я вообще у меня был когда-нибудь. Вот. И факт того, что мы сейчас его будем устанавливать и уже тогда включимся. Для закрепления тента я купил обычный белевой шнурок. Ну и сейчас мы его вот так вот между двух деревьев закрепим. Как бы. И все это вы увидите.
поставил я тент. Вот. Поставил я таким образом, как бы ставил вообще первый раз, так как это у меня вообще первый тент. Конечно, есть минусы в этом тенте, но я все покажу. Ну, в принципе, поставил вот таким образом, так как получается, чуть-чуть не рассчитал с шнуровкой, ну, с шнурком, как бы думал, мне метров 15 хватит, а его тут, оказывается, чтобы еще лучше закрепить, уже как бы нужно чуть-чуть побольше. Вот. Так, ну, в принципе, бы хватило 15, но это именно для этого места. Но я запасы оставлял, так как постоянно шнурки резать не очень удобно. Вот. Получается, вот так он выглядит. Как бы. Ну и сейчас мы пройдемся. Как бы, если вот сюда мы под это положили такое вот бревно на него. Вот. И зафиксировали такими палочками. Вот так вот. Ткань довольно-таки нормальная. Так. Ну, в принципе, вот так он выглядит. Единственный минус, вот эти вот заклепочки. Поближе, подойди сюда. Вот. Вот эти заклепки, их, вот они свободно могут сейчас выняться, их лучше все зажать сразу дома, заклепать молоточком, как бы, чтобы оно, а то оно у меня получается вот одна уже выпала где-то, я не знаю, или ее не было, или она выпала, я что-то не заметил. Вот. Но это я уже приду домой и сделаю это все дело. В принципе, вот так вот он стоит. Так, сейчас мы его чуть-чуть подальше отойдем, чтобы было видно весь. Вот такой вот шалашик получился. Вот. Можно натянуть его полностью, ну как крышу сделать. Ну, мы решили вот таким образом. Туда мы положим вещи. Вот. И здесь, что, друзья, интересно, то, что здесь вторая часть, она как такая, как, ну, мне кажется, она должна хорошо экранировать огонь, если вот сделать огонь, блин, и под его, и будет очень тепло. А так, в принципе, тент недорогой, еще раз говорю, около, там долларов 8 он стоит у нас, ну, это на долларе, чтобы было всем понятно. В принципе, сейчас еще с другой стороны обойду. Вот так он выглядит. Есть небольшой ветерочек. Ну, я думаю, своих денег, друзья, он стоит. Он сколько прослужит, если уже потом созрею я для более какого-то брендового тента, тогда я уже вам покажу. Еще сегодня у нас такая задача, как бы, протестировать эту китайскую пилочку, которая тоже стоит копейки. Стоит она на доллары примерно 4-5 долларов. Вот. Как бы давно такую хотел и нашел в маркете. Она вот слаживается, удобная, как бы с собой взять, довольно-таки неплохая. Уже, конечно, пилил ей, пробовал буквально перед этим. Ну и сейчас я покажу, как она распилит дерево в размере, не знаю, диаметр здесь. Ну, в принципе, вот как обух лопаты, можно сказать, так, чтобы было вам более, ну, чуть даже толще. Вот. И приступаем. Ой. В принципе, нормально, без проблем она справляется со своими задачами.
За свои деньги, да, здесь, друзья, здесь люфт есть чуть-чуть, как бы получается. Но при зажиме, или же его нужно переделать на какой-то барашек, чтобы можно, как я вот свои вилки-ложки переделал, разложил и зафиксировал. Потому что если болтом зафиксируешь, уже назад ее не сложишь. Так, ну и в принципе нормально. Но тут уже вообще ее можно поломать. Ну, дров, я думаю, нам-то хватит пока. Готовка у нас сегодня будет мясо. Мясо, сало, вот, и чаек. Ну все, перейдем к розжигу костра. Сегодня, друзья, разжигаем огонь сухим горючим. Как бы давно я его у себя нашел. Вот, взял одну таблетку, так просто на всякий случай. Вот, и сегодня, давно я их не полил, вообще уже это сухое горючее. Вот. Огниво, конечно, при себе имеется, но так просто вот решил разжечь огонь таким способом. Блин, реально жара такая, что капец. Вот сейчас были бы шорты, было бы намного даже интересней. Но и еще одна, конечно, мы чуть-чуть с племянником не продумали, когда ставили тент. Но наша задача просто показать вам. Вот, мы чуть-чуть не рассчитали солнце, перемещение солнца. И скоро этот тент нам от солнца уже не закроет. Но если будет дождь, он закроет нас от дождя. Вот. Его нужно было ставить вот так вот. Солнце, получается, садится в другой стороне. Но, думаю, это не так сейчас критично, так как мы вышли показать вам. И я считаю, что такой более дешевый тент можно брать. Конечно, сейчас найдутся комментаторы видео, что вот почему такой не брендовый, почему такой, ну, грубо говоря, как говорится, да, получается. Вот, ну, у каждого свои запросы, каждый рассчитывает на то, что он может себе позволить. Так как, говорю, для меня это тент первый, мне его хватает с головой. Пока хватит, я думаю. А там уже посмотрим. Вот, друзья, еще раз хочу показать, как мы расположились. Так, чуть-чуть штатив неровно стоит. Вот так вот. Вот пока наш чаечек готовится, мы будем подготавливать наше мясо и сало. Так, сегодня мы решили его просто пожарить в такой вот сковородочке. Вот, но прежде нам натопить жиру, мы нарежем туда сало и приготовим сало. Туда прям, ну, сначала нажарим, и сало пустит жир, тогда можно уже заняться мясом. Вот. Класс.
Друзья, как всегда мы делаем импровизированную нашу ручку к котелку, так как вот такая у нас сковородка. Чай уже у нас закипел. Так, сейчас мы его так сложим. Надо подслаживать. Вот. Чаек, пускай уже мы его поставим возле самого костра, пусть настаивается. Так. А вот само салко мы будем жарить. Так, друзья, сало уже... Ой, блин. Фух. Ой. Пустила жирок. Наверное, так. Потому что... И довольно-таки имеет уже аппетитный вид. Сейчас я попробую и скажу вам. Класс. Ну, перейдем, друзья, к самому мясу. У меня это мясо говядина. Думаю, я его чуть-чуть мельче еще порежу. Ну, наверное, в сковородке придется это все за 2 раза жарить. Ну, хотя будем пробовать все поместить. Так, сейчас. В общем, вы, наверное, слышите, как шкварчит мясо. Я в мясо соли не добавлял. Добавлю чуть-чуть приправы, так как жир, сало было соленое. Дабы не пересолить его, добавлю специи. Ну, такая вот есть универсальная специя у нас. Здесь разные травы. Мы их сейчас сделаем. Она даст соли, но не так уже и много даст соли. Все перемешаем. Мясо уже стало чуть-чуть подрумяниваться, можно так сказать, приобретать такую корочку, цвет более менять.
Племянник уже у нас отдыхает. Друзья, советую всем ходить в лесок, на природу, на пикнички. Кстати, у нас уже сейчас пошел, друзья, березовый сок. Уже если вы увидите, как бы, люди уже его спускают, как бы. Там где-то, не знаю, на камере что-то я не вижу. А вот бутылочки. Мы тоже поставим свои бутылочки и наберем чуть-чуть сачку. Вот в принципе сегодня я не рассчитал чуть с нашей посудой. Получается посуда, мясо чуть-чуть получается больше взяли. Я думал, все сразу будем потом есть с самой крышкой котелка, как бы, но пришлось 2 захода это все дело делать. Ну и я думаю, сейчас мы сделаем такую импровизированную тарелочку. Можно даже сделать вот как-то вот так вот. И туда мы просто все сложим. И потом отсюда мы будем есть, как бы. Вот получится у нас такая тарелка. Она довольно-таки вместительная. И с нее можно кушать. Вот. Емкость, фляга у нас еще есть. Если вы думали, что мы порезали последнюю какую-то бутылку или еще емкость для воды, как бы у нас еще фляга полная воды, и как бы насчет этого мы не сильно переживаем. Вот. И сейчас я просто сюда наложу. Сейчас я вот так вот положу мясо. И даже сало мы туда положим. И потом все это дело. Так. Ага. Я вот тут остану, чтобы меня было лучше видно. Я еще вам ближе, друзья, покажу. Потому что это очень аппетитно. И очень вкусно. Все, мясо наше готово. Вот еще у нас здесь так 5 кусочков, было 6, пока я одно съел. Мясо не пригорело, оно взялось такой корочкой. Вот, чтобы убедились вы, ну как бы довольно-таки вот с этой стороны видно. Вот, но как раз довольно-таки хорошо. Ну и сейчас я, наверное, все-таки сделаю лучок еще, и все это дело заправлю лучком. Вот. Вот, друзья, и натекла наша кружечка соку березового. Там еще бутылочки и стоят, как бы, но вот такой кружечки нам пока хватит попить. Вот, друзья, осталось 4 минуты у нас до конца. Будем мы закругляться. Обед уже у нас как бы готов, но мы не будем перед вами кушать, дабы вас не соблазнять. Сейчас это все дело мы забросим и будем, наверное, с вами прощаться. Ну, может даже
чтобы не было такое сухое. Все, друзья. Сейчас мы это все дело будем кушать. Оформим вот так. И вот такая у нас получится мужицкая еда. Вот. Все, теперь будем на этом завершать нашу такую небольшую вылазку. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Будет еще много интересного видео. И, друзья, ходите обязательно на природу.